А вы видели этих клоунов, которые пытаются задержать дыхание? Давайте поговорим о них. Какой вред они могут нанести своему здоровью? Иногда это может привести к разрыву барабанной перепонки. Уже, да, звучит неплохо, но это не самое страшное. Второй вариант – разрыв сосудов и кровоизлияние в глаза. Тоже звучит неплохо, но тоже не самое страшное. И вот самое опасное, например, когда я чихаю, у меня это получается как-то сильно или мощно, ну, я сдерживать вообще не могу. Это разрыв глотки. Были зафиксированы случаи в мире, когда ломалось горло, грубо говоря, так назовем. Поэтому не сдерживайте. Это наша природа. Не надо там стесняться. Где-то там вы сидите в аудитории, вы чихнуть не можете. Чихайте где хотите. Все нормально, все поймут.